уже запустили самовар. 좀 konuyu konuşun. Ne ya razına çalıyor buna da. Нет, целыми днями. Все, нарезки уже пошли. У нас уже варится уха. Женщины готовят, мужчины готовят. Что происходит? Все. Ну, если будет, чуть лучше нее, наверное. Нет, мы закажем. Никого нету посторонних. Ноль получше от этого человека. Нет, конечно, за. Но это из-за жира. Смотрите, какое аппетитное тесто стало. Так тесто поднялось хорошо. Я буду такой вкусный пирог готовить, иншалла. Dedi чуть-чуть в сторону, dedi. Оттуда возьми. Чтоб всех взять. Давайте. Самый важный процесс – потушить полено горящее. Как называется это блюдо? Ты знаешь, чем я? Я подумал, посмотри, куда заснимается. На вашей тарелке раз ты там покушаешь, что Это ли? наша уха. Еда потом. Потом не останется. Мама мне говорит, позвони. Да, это Смотрите, какой красивый пирог у нас сегодня здесь жарится. Дай Бог, да, мир и процветание семье.